Всем привет, ребятки, с вами я, Катюшка, и да, сегодня у нас какое-то необычное видео. Если ты хочешь узнать больше про мою собаку, то пиши под этим видео в комментариях слово «собака», и я сниму видос со своей собакой, и она будет присутствовать на видосе. Так что пиши в комментариях «собака», и ты узнаешь много чего про мою собачку. Сколько ей лет, сколько ей месяцев, были ли у нее операции или не было и так далее. Так что пиши в комментариях слово «собака». Я вас всех люблю, целую и поздравляю с Днем Святого Валентина. Всем пока-пока.